Что это такое и почему вы здесь? Что это такое? Это катание на досках, саппорт называется. И мы здесь, потому что в честь Дня рыбака решили организовать это мероприятие. Конкретно Анатолий, наш пиар-директор. Ну, в связи с чем родилась такая идея? В связи с тем, что мы поддерживаем спортивный образ жизни, здоровый, в первую очередь. Здоровый образ жизни, у нас есть здоровое питание, то есть healthy life. Приходите, питайтесь, все будет хорошо. Ну и как сюда попасть, вот астраханцу, что нужно для этого? Да, буквально ничего. Просто зайти в шоколадницу, получить стакан лимонада. Вот сейчас на данный момент у нас проходит розыгрыш. И как бы получить бесплатный купон на катание. А расценки здесь какие? 250 рублей в час. 250 рублей в час, да? Это на доске или на... занимается там с гирями, штангами, потом откатывают из кардио. То есть как бы это очень модно. Это вот мне женщина знакомая из Питера писала, что у них там повальное увлечение именно досками, сапами, что они там плавают, у них проходят фестивали соответствующие. Вот. То есть как бы я считаю, что это как бы Ласха пока еще не завоевал достойного отношения, но это, я думаю, будет. Давно открылись? Ну где-то, я даже не могу сказать точно, но где-то недавно, я думаю. Потому что люди сейчас с байдарок переходят сюда, начинают заниматься сапами. То есть гораздо интереснее, гораздо практичнее. И как бы уже в дальнейшем можно даже, ну как бы на волнах потом кататься. Это сапсерфинг, то есть как бы то же самое, что на доске вот серфингуют на волнах, вот практически то же самое. Ну и как вы думаете, пойдет ваше задуманное? Да, конечно. Народ Здоровый массовость приобретет? образ жизни и здоровое питание, шоколадница. Отличное сочетание будет в данном мероприятии. Мы